без природы человек становится нервным, раздражительным, что есть тело у человека, его сначала надо заряжать, потом дальше идет психика, то есть с ней надо работать, потом дальше идет отношение с Богом. Ну, то есть, если тело больное, то на психику энергии не хватает, человек начинает нервничать, а уж до Бога и вообще тогда сил нет. Поэтому нужна вот последовательность такая. Сначала природа. Радость, радостное движение на природе – это и есть здоровье, зарядка батареек.